примеру, чего вы только уже не делали, но у вас этот кашель по ночам. Все не так уж плохо. Пока на свете еще существует красный острый перец. Сейчас я вам покажу и расскажу, как из острого перца сделать потрясающую, вкусную, правда, очень жгучую и острую приправу к рису и к макаронам. Эта приправа потрясающе изгоняет любой кашель, даже тот, который вы уже не верите, что его можно изгнать. Уникальность этой приправы в том, что перец, конечно, знают все настоящие мужчины. Но эта приправа употребляется, кушается без водки. То есть можно выпить перцовку с водкой, но мы же знаем, что полезнее без водки. Поэтому мы готовим потрясающую, острую, жгучую заправку-перцовку без всякой водки. Что полезно и по-настоящему выгоняет кашель. Где-то 5 стручков острого перца, можно 7 штук взять, 2 луковицы, целая головка чеснока, да-да, целая, я понимаю, это, конечно, ого, 2 лука, да еще целая головка чеснока. Но вы же собираетесь изгнать очень тяжелый кашель. Соль, полстакана муки, 2 яйца, пучок укропа, томат чумак треугольник, мой любимый томат, растительное масло. Сейчас все чистим. Очищаем лук. Отрезаем укропу пустые стручки, оставляем только зеленые. Отрезаем перцу семена, отходя 2 сантиметра от. Если немного семена остались, это хорошо, острее будет. Но саму верхушку, вот настолько, мы отрезали. Семена можно отложить на потом. Потом я расскажу, как с них вырастить замечательные перцы на подоконнике. Очищаем чеснок, всю головку. Перец отдельно у нас лежит, чеснок отдельно. Моем чеснок отдельной тарелочке. Остальные овощи во второй тарелочке.
Нарезаем острый перец тонкими кружочками. Высыпаем в отдельную тарелку. В отдельную, потому что все у нас будет обжариваться по очереди. Нарезаем кубиками лук. Как можно мельче. Высыпаем в отдельную тарелку. Натираем на терку чеснок. Тоже в отдельную тарелочку его. Нарезаем мелко укроп. Оставляю на дощечке его. Разбиваем 2 яйца. Взбиваем их хорошенько. Добавляем в яйца щепотку соли для вкуса. Наливаем 4 столовые ложки растительного масла. Высыпаем сначала перец, да, именно острый перец. Я пока говорила, мне аромат перца попал в легкие, я даже почувствовала. Обжариваем до мягкости, чуть-чуть, 2 минуты. Высыпаем сюда лук. Перемешиваем. Поджариваем до золотистого цвета. Знаете, что когда острый перец жарится с луком, это такая смесь, что вы сразу захотите кашлять, когда пойдет этот аромат. Потому что лук вместе с острым перцем очень сильно действует против микробов кашля, и вы сразу начнете покашливать, только почувствовав этот аромат. Поэтому возьмите чашку воды, если начнется такой, внезапный кашель, запейте водой. Продолжаем жарить. Ставим воду, нагреем кипятка. Когда лук подзолотился, выливаем сюда взбитое яйцо.
Яйцо поджарилось. Заливаем кипяток, который подогрелся. Одной чашки хватит. Чашка кипятка. Выдавливаем сюда томат. Сейчас блюдо станет томатного цвета. Высыпаем полстакана муки. Огонь средний. Если масса получилась очень густая, добавляем еще чашку воды. Воды жалеть не нужно. 2 чашки. Нам сейчас нужно, чтобы масса была жидкая, для того, чтобы все сейчас протушилось. 2 минуты вот так стоим и переворачиваем. Как только наша волшебная масса от самого страшного кашля загустела, высыпаем сюда укропчик, чеснок. Почему в конце? Укроп и чеснок лучше в конце. Укроп — это у нас витамины, хорошие от кашля. А чеснок, он в конце, если добавляется, он свежее, и он еще больше помогает нам от крепкого кашля. Все продумано. Перемешиваем. Тушим еще минутку, через 5-10 секунд перемешивая, чтобы еще немного загустело и стало таким, как густая кабачковая икра. Вот такой консистенции нужно. Для особо смелых, для тех, кто не боится, что завтра их кровь и полностью прожжет насквозь перцем, а прожжет еще как на завтра, вы об этом узнаете. В общем, для смелых, трусам не советую. Берете семена перца, которые остались, нарезаете и кидаете прямо под конец. Перемешиваете и уже не поджариваете ничего. В конце кинули семена перца и выключаете. Семена не для слабонервных и не для тех, кто боится очень жгучие. Лучшее средство от гриппа и простуды – это макароны с чесноком, либо макароны с заправкой из перца. Как бы объяснить почему? Углеводы с чесноком и перцем действуют настолько сильно от гриппа. Вот я еще подрисовала челочку, глаза, губы. И наше волшебное средство от сильного кашля, к тому же еще и улыбается. Это очень острая приправа, поэтому ешьте ее по чуть-чуть. И много сразу не насыпайте.
Я вот беспокоилась по поводу кашля. Но вот после этих макарон с этой заправкой можно уже ни про какой кашель не беспокоиться. Поесть сегодня такую заправку, еще завтра и послезавтра понемногу, и кашель начнет уходить, даже самый сильный. Заправка эта очень вкусная, приятная. Вперемешку с яйцами, мукой, луком. Конечно, есть заправка еще намного крепче. Но это я расскажу уже в следующем видео. И то будет заправка уже только для мужчин. Потому что будет, ну, очень крепленная. Приятного аппетита!